Привет, всем привет! Обещала показать камин. Сейчас покажу. Мой обрушившийся камин. Да, извиняюсь, если будет зернисто, плохо видно. Наверное, уже не в первый раз. Потому что, конечно, темновато немножко. И тяжело вот сниматься. И как только я вот к окну поворачиваюсь, вообще, наверное, ничего не видно. И чем темнее поворачиваюсь, там вообще все зернистое получается. Поэтому вот так вот стараюсь как-нибудь на светлом фоне, чтобы меня было видно. Вот такое вот произошло у меня везение замечательное. Представляете, как я рада была и счастлива падению камина. Все почему? Потому что он упал. Когда я была дома, вот, успела вытащить головешечки, переложить их в печечку. Вот, вся передняя часть, видите, отвалилась вперед, рассохлась, нагрелась и рухнула. И самое печальное в этом всем деле, что рухнула моя маленькая фиалочка. Намертво завалилась кирпичами в горшочке. Я ее поставила греться на камин, там самое теплое место было в квартире, чтобы она до весны не замерзла. И ее накрыло и расплющило. Вот так вот. Веселые печники у нас какие. Хаус. Ну что я буду делать? Я буду, не знаю, сейчас, наверное, отколупывать, зачищать этот раствор или что-то такое делать. И пробовать как-то водрузить это на место, что ли. Ну, посмотрим. Посмотрим, что получится. Грустновато, конечно. Плохо, что снега много. Можно было бы какой-то лист железа во дворе поискать. Но даже не знаю, с чего начать. Разумеется, не догадалась занести железо именно куда-нибудь под крышу, в гараж там, например. Все где-то просто лежит. Эх, только с камином подружилась, только подружилась. Да. В общем, день сегодня тоже чем-то загружен. Ой, наверное, сейчас просто сложу кирпичи, приберусь под метун, потому что понятия не имею, что делать. Вроде как хотела, думаю, быстренько переложу все обратно. Но по той же схеме мне что-то кажется очень ненадежно как-то перекладывать, раз оно уже все упало. И не понравился мне, конечно, вот внутренний состав этой странной печки. Ну, как бы получается, что ни перемычек, ни перевязок, ничего не было. Вот с той частью, которая упала. Вот, и здесь вот торчат всякие куски. Все это как-то на ребро поставлено. Вообще, может быть, это, конечно, рецепт такой. Строить камины и на ребро ставить кирпичи. Ну, в общем, все, что на ребро, оно все и дымило, и сквозь вот эти вот все щели странных этих кусочков все это как бы наружу пробивалось, когда дымило сильно. В общем, короче, не знаю. Не знаю, что делать. Наверное, оставлю пока камин в покое. Пока печечка меня сейчас слушается, наверное, я камин делать не буду. Нужно, наверное, набраться мыслей, посмотреть видяшки какие-нибудь на ютубе, каких-нибудь умных печников. Может, что-то такое и дойдет до меня. Потому что присоединять вот к этому все обратно что-то как-то мне не хочется. Думаю, то на то и выйдет, и опять все у меня рухнет. Тем более я же не умею ничего делать. А здесь наверняка делал человек, который хоть что-то умеет, и у него рухнуло. Значит, мне даже, наверное, не надо браться пока. Надо поизучать. Или, по крайней мере, хотя бы добыть какой-нибудь покупной вот этой вот смеси печной. Какие-нибудь там наверняка клеевые присадки там или еще что-нибудь добавлены. Потому что это, конечно, вообще вот так вот рукой трогаешь, и прям песочек вниз сыпется. Пирамида Хеопса. Ой, порадовались камину недельку. Порадовались, что он топится. Погрелись на диванчике в Рождество у камина.
И хватит. Что еще хочу сказать про свою веселую жизнь? Ну, вообще здесь не скучно в деревне, совершенно не скучно. Перед Новым годом я очень устала, очень-преочень. Ну, как устала? Устала не то чтобы устала, а устала с непривычки. Вот, я ходила, так сказать, и для ознакомления, и вообще посмотреть, потому что подзаработать это не назовешь, конечно, но было очень интересно и приятно. Я вообще, честно говоря, жила бы там. Я была в луковой теплице. Несколько деньков провела. Ну, так, сажала, собирала, там, в общем, луком занималась перед Новым годом. Ну, честно говоря, это больше из любви к профессии. Я бы там... Это как зимой какой-нибудь, не знаю, ботанический сад прийти, или таврический там, или куда-нибудь, где тепло, и выходить совершенно не хочется. В общем, я в свое удовольствие накопалась в земле так, что у меня потом вообще и спать не могла, и спина болит с непривычки, и все болит. Но было очень приятно. Очень приятно. И покажу сейчас лук. Я покажу лук. Вот, в моем хаосе тут стоят вазончики. Здесь у меня вот хризантемки зимуют, по-моему, красненькие мультифлорки. Так вот отросли уже сильно. А здесь у меня лучок посажен, лучок. Ой. Ну, вы же понимаете, теплицы, это конвейер. И все, что маленькое или меньше всех, или не доросло, все это выкидывается в мороз, в большую гору на помойку. Я ж не могу смотреть, когда растения живые куда-то выкидывают. В общем, сложила я все это в мешок, притащила домой и посадила. Вот такая вот у меня теперь луковая плантация тут, значит, растет. Это не единственная луковая плантация. У меня еще есть несколько мешков и ящик с таким вот луком. Так что зимними витаминами мы затарились. Не могу, когда вот выбрасывают. Все, я даже в теплице, когда ездила за цветами, череночки, все эти росточки, все маленькие, господи, очень жалко. И, в общем, видите, вот не удержалась. Что? Минус, в принципе, какой? Такой жизни в деревне. Происходит очень много интересного. У всех спрашиваешь разрешение поснимать, как оно, расскажите, что, не хотите рассказывать, просто дайте что-то поснимать. Никто ничего не разрешает, никто. Не разрешают ни теплицу снимать, как в других странах. В других странах люди гордятся своей деятельностью, как они там что-то устроили, обустроили, как справляются, какие сорта сажают там на выгонку. В общем, что меня очень удивило, что сажают большой лук. Сажают большой лук с мою голову, огромные какие-то луковицы. Я даже не знаю, к чему это относится, может, какая-то некондиция. В общем, такой большой лук, который мы не любим обычно покупать в магазине. Может, специально какие-то партии. Я вообще шла с намерением посмотреть, думала, все севком сейчас таким засадим, ну, хотя бы выборком. Засажены теплицы, они там подрастают, лучок. Ничего подобного. Сажаются огромные луковицы вообще. Половинницы обрезаются. Для меня очень такой любопытный был процесс. В общем, я представляла все совершенно по-другому, и мы вообще все тоже по-другому делаем. Если где-то пошли корешки и какие-то уже кончики, мы такие радуемся, луковица уже такая расти начала, и, значит, в землю ее, и пусть бедненько растет дальше. А на самом деле по тепличной технологии все это обрезается, и корни обрезаются, и верхушки обрезаются, почти там, одну треть луковицы, наверное, обрезается целиком сверху, и вот выгонка начинается уже как бы изначально. Как-то все это жалко. Растюшка вся такая готова расти, ее обрезают. Очень много интересного происходит на самом деле. Вот, всякие там лоси, всякие лосиные рога, всякие там трупы животных, в общем, всякое вообще жизнь насыщенная. Никто ничего не дает снимать. Вообще никто. Все хотят притвориться, что в деревне тихая жизнь, никто не колышется, все тихо, мирно живут, себе топятся печки. Ничего подобного. Жизнь здесь кипит, и столько всего интересного и необычного, там, не знаю, для горожан. Ну, с камерой никто ничего и не рассказывайте, и не дай бог, и, в общем... Вот так вот, веселюсь втихаря, и вам не расскажу. А сейчас я дурью маюсь всяко разной.
Чтобы такого еще сделать, чего еще не делала, вот такие мне замечательных цветочков надарили. Мои любимые кустовые хризантемы белые. Обожаю их. И попробую сейчас я их сохранить. По методу, конечно, где-то подгляденному, где-то подсмотренному. В общем, что я высмотрела? Нужно взять коробочку. Не знаю, зачем я взяла чашечку. В общем, надо было взять коробочку. Но все равно, для, так сказать, для эксперимента сойдет. В общем, смотрите, там у меня уже 3 похоронены. Ну, пока их хранила, конечно, вспомнила, а может снять, а может кому-то будет интересно. В общем, решила 2 еще сверху похоронить. В общем, мы их аккуратно вот так вот между лепесточков солью засыпаем, чтобы лепесточки не погнулись. Тихонечко, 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 тихонечко. И вот таким вот способом цветочки летом высушивают. Соль влагу из них забирает, и цвет хорошо должен сохраняться. Ну, единственное, что, белые хризантемы, непонятно, сохранится ли цвет, они все равно будут, наверное, белые. В общем, вот таким вот способом я сейчас сделаю такую вот чашечку. И посмотрим, что у нас получится. Вот, разумеется, конечно, хризантемы я люблю. Вот они там бедные, несчастные, у меня все зимуют. Потом покажу. Будет очередная зимняя серия. Что же я сделала в этом году с хризантемами? Вот. А с этим букетиком я сделала что? Я, конечно же, вот видите, я их поставила, маленькие все череночки, обломала по краям. И очень бы хотела этот сорт вырастить. Я видела, как его выращивают в теплицах. Вот он не совсем, конечно, ранний, не совсем зимующий, и, в общем-то, и то, и сё, и все у него не совсем. У меня, как всегда, садится телефон. Вот. Но буду стараться. Даже если один черенок укоренится, это уже будет победа. Единственная большая проблема. У меня по утрам 10 градусов. А укоренять хризантемы лучше, конечно, больше 20 градусов, чтобы было. В общем, скорее всего, возможно, где-то, не знаю, может посадить как-то под баночку в горшочек и поставить это дело на печку, которая практически постоянно у меня сейчас топится, и там будет тепло. Да, это идея. Надо поставить термометр на печку и замерить, сколько там постоянно. Вот, иначе так они у меня, конечно, не укоренятся. Ох, красотища. Обожаю запах хризантем. Не нанюхаться. Только бы коронавирус не подхватить. А то не буду чувствовать запахов. В общем, вот такие вот у меня приключения и с печкой, и с камином, и совсем. И нам еще 3 дня пережить. 3 дня у нас обещают 26 градусов сейчас. Сейчас пока 22, очень холодно, топится с трудом. Камин я так и не починила. Решила, нужно еще переждать, выждать и собраться с мыслями. Нет пока идей, как его собрать обратно. Не хватает моих женских мозгов. Вот. Так что буду снимать дальше, как мы переживаем морозы. На этом буду прощаться. Пойду греться к печке.